дорогие друзья, я вас приветствую из Мальты, мы все еще находимся здесь, мы все еще играем в групповую стадию EPL И сегодня у нас соперник Endpoint, команда, у которой не все идет гладко на этом турнире, пока что у них нет побед И надеемся, сегодня не прибавится Сегодня день рождения у нашего капитана, поэтому надеемся, что эта игра будет легкой для него и для команды И принесет только позитивный результат На часах сейчас 11.40, если я не ошибаюсь, 11.41 Игра у нас уже даже меньше, чем через час, поэтому мы отправляемся в арену. Это правая стенка, слышал с этой стенкой. Стен, да? Да. А да. не будет? ну, но смотри, нет. Ну, ну ты, ты не же слышишь. Вот так чтобы не видно. Ну да. И вот кидаешь, видишь, камушек ниже. Вот так. Но это жесткая тема. Можно... и флешка летит, слышишь, вот момент, а типа, например, задний. И одна сайт. Или это. Вот так вот. Чик. Такая летит. Так. Бах. И ты, не и не ты снял, в тилте, блядь. И я в тилте. Вот так вот. Ты так. мне такой даешь. Вот так, вот так стоит, чел. Не, думал наоборот, слепить вот этих типов. надо либо нам собрать инфу по дали, либо... Не, ну это мы заранее ставим, чтобы кто-то ел, Ну это не часто, что вы говорите. Часто, что я спрашиваю, там... И Когда лей... вы говорите, ну хуй знает, я... мне так стрёмно становится. Когда а... залетает от обоих, ну было... хуй знает. Нет, это Валера был красный. У нас один слабый был. И Валера сказал таки, пусть. А как, как делать, чтобы они не умирали? Вот, наверное, взял. Нет, Волгу или так? Волгу взял. To jest na mnie było. Итак, до матча остаются считанные минуты. Буквально сейчас 12.08. Да, в 12.30 по расписанию должен начинаться матч. Уже команда заняла свои места. Эндпоинт, uh, наверное, это не самый сильный соперник, если не сказать самый слабый в группе. У них, как я уже сказала, два поражения, пока ноль побед. Они занимают 37 место по рейтингу ХЛТВ. Ну, это такой ренессанс Кирбая. Он вернулся на профессиональную сцену, хочет uh, забрать то, что, возможно, он когда-то потерял. Напомню, что это чемпион мажора, и если не, не изменяет память, то он самым молодым был чемпионов мажора. Вот, я лично ожидаю, если честно, 2-0 от наших ребят. У нас пик Ancient Dust, первые две карты. А третья какая, да, Саша? по картам? У нас будет Ancient Dust и Inferno, третья, если это не дойдет, но будем надеяться, что не дойдет, вот. Ребята настроение хорошее, немножко сонное, но все равно, мне кажется, в первой половине дня играть поприятнее, чем с самыми последними. А вот завтра у нас горячая схватка с Vitality, у которых ноль поражений, они тоже идут в группе 2-0, как и мы. Поэтому вот завтра будет классный матч, а сегодня посмотрим. Но, надеюсь, что Endpoint нас удивят и мы увидим некую интригу. Кто мы?

Мясо, убейте, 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 Хорош. Мясо. И убейте, убейте, Карта, к сожалению, ушла в копилку Endpoint. А я говорила, что могут быть сюрпризы. Надеюсь, я не накликала беду. А, но ну, в любом случае, вы видели, что и вчера у нас сеншен Там были некие сложности. И, в принципе, карта не то чтобы самая популярная и самая простая, но мы двигаемся дальше. Впереди Dust 2. Это наш уже выбор. Думаю, что там ребята будут чувствовать себя увереннее. Игра уже начинается. Поэтому пошли смотреть. Кто мы? Кто -то Кто -то

Скажите, комата 0-2, наше первое поражение в мире. Как я и говорила, эндпоинт смогли удивить. На иншентике на Мираже. Ну, ничего такое бывает, особенно когда речь идет об андердогах как раз вот такие матчи случаются. Друзья, мы уже будем плавно переходить в следующий день, потому что завтра у нас игра против и Вы знаете, это всегда очень интересно. Поэтому будем желать ребятам сил и мудрости для того, чтобы проанализировать все ошибки. И завтра уже подойти со свежей головой к новому игровому дню. А мы продолжаем смотреть его. Всем привет, друзья! Новый день, новый влог, а, точнее продолжение вчерашнего. И сегодня у нас игра против Виталити. Ребята уже настраиваются, уже разыгрываются, только пришли в арену, правда, еще не все. А, 18.38 часов, у нас через час игра, но прежде. <laughs> Хотелось бы сеньки, взять у вас некий комментарий, Илья. Как вы прокомментируете вчерашний матч против Фэнкоги? Есть ли какие-то сторонние причины, о которых не знают люди, Которые помешали вам вчера выиграть. Нет. Наукона. No <laughs> ну расскажи, хотя бы как прошла. Прошел вчерашний день, как вы какую работу проделал. Да. Ну, я надеюсь, что правильно, что мы нашли те вещи, которые повлияли на игру и которые могут повлиять на сегодняшний результат. Ну как ты думаешь, что вчера повлияло на игру? Ну, было много ситуаций, где мы играли не, не как команда, можно так сказать. Не договаривались, договаривались плохо, спешили. В общем, все было не так. Все было против нас. Ну да, все там говорят, потому что это первый раз за 1300 с чем-то дней, когда вы проиграли на лане команде и не из ну, ничего страшного. Ну ничего страшного. Люди любят большие цифры, поэтому мы, в принципе, им это прощаем. А, ну хорошо, расскажи, какое сегодня настроение? Сегодня у нас матч против Vitality. Угу. За этот год они не забрали у вас ни одной карты в курсе. 6-0 у вас сейчас на HLTV счет против Vitality. Как ты думаешь, почему у них не получается побеждать против вас? Не знаю. Странный вопрос. Ну, типа, я хочу вспомнить, я помню, такие до этого, что еще было, может быть, какая-то личная Ну, не знаю, мы просто всегда против Виталити, мне кажется, все показывают свою лучшую игру, стараются как минимум. Прямо и все получается. Я смотрю, Бласт, Бласт, в принципе, и на мажоре вы с ними встречались, тоже два номера выиграли. А какой, сегодня лето будет? карты? Ну, должна быть Инферно, Мираж, ну, третья ну вот на овербассе вы выиграли 16-5 как раз. Но есть еще шанс, что они пикнут даст, но посмотрим. Я не думаю, что это... Я думаю, вероятнее опять инферно, но шанс даст и присутствует сегодня тоже. Привет! Самое главное, что мы не увидим эти шансы совершенно да, точно. Хотя бы моя любимая карта Да? Ну, да, на моей руке. Ну не пошло на этом турнире. Но мы не будем ставить крест на Конечно, нет. Конечно, конечно ты будешь влиять на то, чтобы мы играли дальше. Сто процентов. Ладно, хорошо, все уже пришли, и Саша присоединился. Mm -hmm. Поэтому будем уже готовиться к mm -hmm. В зале был, да? В Испании в зал ходишь? Ладно, какое настроение перед Виталией и Валера, сегодня? Такой ваш матч. Все, короче, камеру. Вот так вот быстро растут дети, понятно? Раньше Валера, лучший друг, хорошо снимается во влогах, сейчас все, камеру, никаких комментариев. Честно, в шоке. Если честно, я в шоке. Я Амирану пожалуюсь, прямо сейчас. Слышал? Бьем. Он делся. У нас сегодня другая шаурма. Валера, вкусная шаурма? Сказал нет. Значит, мы ее есть не будем. утерброды. Все то же самое. Все то же самое. Вот это очень вкусная штучка. Если вы где-то увидите ее в магазине, берите. Моя личная рекомендация. Но, конечно же, это не ЗОЖ, но очень вкусно. Пойду э, лечить свое разбитое сердце, поскольку Валера меня отшил уже не первый раз на этом турнире. Что вы обсудили вообще? Что Буду делать. Ну, у нас есть тайминг, когда Валера один, когда бегает за гранатами на дефолте. Мне кажется, они в это время будут врываться под флешку и заходить бэк. Как и тогда было. You want this for play? Yes. No. Uh, you didn't lock But, wait, I didn't lock it. Fuck. Okay, now But well. I'm gonna sit like this, so you can slide yourself forward. So like slide your ass forward now. Oh. Oh. Oh, this one is nice. Yeah, this one is good. One is good uh... Yeah, wait. Like... Just this thing. After... But this this if we remove it then it's good, right? Yes. But uh anyway, if with this, the last thing that you didn't it's okay. Мы никогда не узнаем что это было. <laughs> Видимо на турнирах S будут новые кресла. Should gotta... I try sure. So, get used to it? Sure. There is something in the middle of like you know back then players like the IKEA one. Yeah. Yeah, and it, there is something in between them for them. Yeah. Oh, he's comfortable. Thank you. Не очень неудобно <laughs> было. Мы прямо сейчас находимся в Новенью. На Первая карта уже началась, это Инферно. Саш, давай с тобой немножко поговорим о том, что вчера происходило. Потому что ну, все, конечно, шокированы тем, что вы проиграли команде End Point со счетом 2-0, если вы, ребят, не помните. Как ты видел эту ситуацию, как ребята... Давай начнем с того вообще, почему ты думаешь, они проиграли? Я вам расскажу, что Саша у нас больше проигрок, правильно? Ну, CSGO. Было Поэтому немножко, да, экспертиза некая проиграть. имеется. Да? Что-то понимаешь. Человечку мы доверяем в этом плане. Чего вы проиграли, как вы проиграли? А, Ну Я насчет с того, что это вообще было, по-моему, наше первое поражение. Я потом где-то вычитал в Твиттере, что за. 1300 чем-то дней. 1300 с чем-то дней мы проиграли команде, которая не входила в топ-30. Но стоит тоже признать, что как бы эндпоинт сюда отобрались не просто так, и они совместно здесь заслужили. Все матчи у них со всеми были очень близкими, но у нас. Как мне кажется, возможно, имела место быть какая-то, может, немножко недооценка соперника. То есть mm -hmm. очень... При том, что мы довольно сильно делали фокус до игры. Это Андрей в кружочки перед, первым игро... перед первой игрой повторил, перед второй. Еще раз напомнил всем, что мы не просто так зашли потренироваться с утра пораньше, но что-то у нас пошло не так, очень сложно было вкатываться в игру. У ребят буквально ничего не получалось, все было из рук вон плохо. Мы, как сегодня Илья, перед матчем интервью отметил, что э, банально... Не зашли на сервер? Не то, что не зашли на сервер, все играли будто по одному. То есть мы забыли о том, что мы вообще команды, и у каждого как бы, есть рядом плечо, на которое можно опереться. Вот. Мы сделали выводы, очевидно, что все расстроились. Мы взяли небольшую паузу на то, чтобы в целом Перевести дух после матча, чтобы без эмоций все это обсудить. После игры, где-то, наверное, через пару часиков, когда ребята уже покушали, отдохнули, в практике мы собрались, разобрали игру. Андрей рассказывал все по ошибкам каждому индивидуально. Очень много на это обсуждение, на самом деле, потратили. Я, честно, не припомню, чтобы такое долгое... Ну, на моей памяти вот за то время, что я с командой, а мы уже ну, много матчей сыграли, такого обсуждения длинного еще не было ни разу. То есть мы это поражение восприняли очень серьезно. Понимаем сами, что нам вчера уже можно было, в принципе, покупать билет обратно сюда на плей-офф, но вот сейчас будем как бы доказывать и возвращать былые позиции, так скажем, если вдруг у кого сомнения возникли после вчера. Ну да, ну, потому что многие там мне писали в комментах, типа наверное, или хорошо отметили Денис день рождения накануне. Я или причем вот... не знаю, вот я мне тоже писали, почему зачем вообще, во отмечает день рождения накануне. Или все думали, что мы не сможем отметить его в день да, да, но после есть... победы уже. У нас было бы два повода тогда, ребят. И, во-первых, отметить выход в плей-офф. Рождения, и дня рождения Ниса. то что мы вчера проиграли, мы ничего не отмечали. Да. Вот капитан, к сожалению, подарок не преподнесли. Да, ну и сегодня вот Виталите у нас такие всегда интересные матчи против них, но мы чаще всего выходим победителями из этих встреч. Как тебе вообще Виталите команда? Как тебе форма Зайву, допустим, в этом году? Как тебе их последние изменения? Ну, они, на мой взгляд, усилились довольно сильно, взяв спинксы. Им, очевидно, нужно какое-то время на то, чтобы перестроить все, потому что немножечко, я так понимаю, там будет Небольшой сдвиг по ролям, они сами, по-моему, об этом mm -hmm. упоминали но в целом, я думаю, им эта замена пойдет на пользу. То есть они от этого будут становиться только сильнее. Ну и очевидно, да, может, они где-то и утратили сейчас какой-то синергии и во всем прочем. Но они всегда были очень серьезным оппонентом для нас. Но, честно признаться, ничего там не хочу. Ну, я не верю в это все. В сглазы, что-то сейчас на карпу и так далее. Я верю. Но нам обычно с Retality попроще играть. И мне кажется, что нам даже с ним чисто по тому, что мы от них ожидаем. Все-таки Endpoint — это команда, немножечко, которая на тир-1 уровне появляется очень редко, точнее будет сказать, что совсем не появляется. И никогда. Да, и как раз таки тут мог быть моментами какой-то эффект неожиданности, то есть они могли где-то чем-то удивить. С Витальти же ты когда играешь, ты плюс-минус часто очень, да, знает. ты готовишься очень часто к их матчам, ты понимаешь, что от них ожидать, ты посмотрел сотни его записей с их участием mm -hmm. и в целом, да, тут мало кто какими сюрпризами может друг друга удивить. Мапул у нас плюс-минус с ним всегда одинаковый. Да, мы где-то честно... у нас Мираж, Инферно, Мираж и Мы же играли с ним на Бласте, мы играли точно Инферно, я помню. А вот и вторая, по-моему, была Мираж. Да, да. да у нас все тебе... то же самое. Я посмотрела на КЛТВ 6-0, и там только Миражи Инферно сплошные. Да, игры. поэтому тут мало кому Когда? чем можно удивить. До Коли? Когда у нас будут какие-то изменения? Ну ладно, будем смотреть игру, болеть за ребят, друзья. Да. Продолжаем смотреть влог и вы болеете. И всегда видите одну общую идею. Драму. давайте. Кто мы? Бросим, ну, меня... закрыть, закрыть! А Открывается? Да. Я сынул. Бомба темная, бомба а, темная, а темная а банан. не банан. О, дал а банан, банан. банан брак. Брак. Да, да. опять. 10 хп, за его, парни. Он был 8. 20 секунд. Он отоган, он да, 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 все, я этому убил ребра. 55 кольт и ребра пока. Жить, бул, бул, бул. Бул, жить, жить, жить. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ну, Калоши, калоши, калоши. Я дальний заберу. Давай. Даю флеш открывающий. Валим. Валим, валим, Со мной зайдите, плиз. Зайдите, зайдите. Столб флеш КТ. Столп, столб КТ, Столп КТ, столп при КТ. Столб победил. Иван, столб. No, единица или двойка? Сверху, единица, двойка, сверху.

Дома? Нам бежать! Парни, давайте я фаербокс пикну. Подвал, подвал может быть. Там, ну, подвал 6, 6, 6, 6, быть, я не пробивал подвал. подвал еще. Я гранату купил. И в подвал. <связать> под, и под основу, Кирилл. Под основу. Ябель, Три в рюкзаке. Я на Я красный, я красный. Он умрет, он умрет, он умрет если выйдет. Все, Все, понял. Я убежал тогда на Б. а тут нет нет не, не АК! А забрал по центру ну пик Что? Пик. ну пик либо... я бы играл в у них нет молика Окей. Слушай, я жду бы дома так про бой сплит а вот, у убил парик? сплит должен быть центр ух ты два! И окно. Блин, да было? они пацаны перед да. меня. Я вот я. Вот, пожалуйста, молик тебе скинул. это далеко. Жаль, Две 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 Живи, живи, живи. Живи, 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 нет, живи, живи, нет. Нет. Давай, Ниже, да, я да. его убивать. Не, Люк, если бы я его прошил, у него какой шанс был? Надо бус, надо бус, да. Я, я не могу. Я, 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 поп... я, там. Два. Еще, Еще близко. Мы не попали сюда. Я в 90, 90. Длина. Валер, живи! По мне, по мне, Валер, по мне! Алик зашел! Ретексов! Все, все, молод задал. Заходит, заходит! Найс. А, я Найс! Блин, парня Готовьтесь боевых, пацаны! На воде, на воде! Он слева, братан! Сто процентов! Сто процентов слева! Я понял хочешь подойти Смотра, на правую да, платформу? Да, да, смок, дал, нет, нет? Я готов кидать тебе, брат. Давай, давай, да. Меня, меня будет запускать сначала. Подождите секунду. У меня нет я, я, готов, банан, я готов флеш, банан, близко, да. банан близко мне, кажется. Подожди, парни, парни, парни переживайте. Давай, еще флеш? Еще флеш есть, светит. Еще флеш? один. Сетап монстров упор Але ти круто зграв на інтерно і на міражі. Це дуже активно і в твіттері вже відмітили. Що скажеш про цей матч? Як про... Якщо зрівнювати, навіть порівнювати з тим, що був на Бласті і раніше з Віталіці. Сьогодні було важче? Ну, дуже багато помилок було. В цілому в грі ми давали іментрі дуже багато. І ситуації не догравали, програли купу еку, здається також. Ключові раунди, там десь неправильно оцінювали ситуації, ну тобто якось дивно. Це якась командна незібраність, як ти вважаєш? Та навіть не знаю. Це треба розбиратись, зараз дивитись, розуміти, що і як. Угу. Такі пізні ма так, і... так, так, така пізня гра це теж могло якось а, вплинути на. Ну, можливо, але не думаю. Все рівно всі професіонали мають підігравати на максимум. Ой. Ну так, так, Завтра про ніг, що думаєш про них. Вони зараз найгірша команда у групі здається. Що, що думаєш про них? Е, не знаю. Думаю, що вони поміняли повністю свою гру. Я говорю, розмовляв тут з Хампусом, навіть він сказав, що вони все по новій там будують, поміняли АВП. Не знаю, що буде подивимося. Ну що, друзі? Два не самих удачних дня у нас було. І сьогодні матч проти Vitality. Зараз так уже поздно. Ми закончили в двадцяті Идем отдыхать сейчас. Завтра у нас последняя игра против НИП. Там решится, выходим ли мы из группы. Виталити, я так понимаю, уже выходят из группы на первом месте. Ну, так бывает. Так бывает. Спасибо, что посмотрели этот влог. Продолжайте поддерживать ребят. И увидимся с вами совсем скоро. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, написать комментарий. Всем пока!